Народные средства от боли в горле. Полоскание раствором соды и соли. Да. Горячий чай с лимоном и медом. Да. Ингаляция с эфирными маслами. Тут аккуратно, лучше с физраствором, с обычным, либо с антисептиком, например, с мироместином или с диоксидином. Уксусная вода, полоскание. Нет, уксус не трогаем на лор-органы. Лимонная вода. Нет, нет. Употребление перца чили. Нет. Согревающая мазь на горло плюс замотаться шарфом. Ну, компресс полуспиртовой на горло, да, а вот мазью горло мазать нет, никакой мазью.